метров. Плавно поверните направо. Есть, искра есть. Так, искра есть. Сейчас проверим топливо. Тишина. Так, проверим. Питание идет, не идет. Сейчас, подожди. Сейчас проверим питание. Так, вот здесь. Ну-ка. Все, питание идет. Насос молчит. Сейчас надо проверить, цепь вообще целая или нет. Цепь целая. О, смотри. Смотри, как ходит. Ждал он? Как ходит. Ждал он? Ушел. Ушел. Ну-ка, сейчас еще раз. Покрути. Ну-ка еще. Все. Все, насос гудит, смотри, бензин не идет. Здесь открытый, там открытый. Ну-ка еще раз. Вот. Если вот так надавить, он гудит. Все. Бензин хоть есть? Не знаю, может и закончить. Сейчас открутим, посмотрим. Так, сняли корпус весь. Вот этот плюс, вот этот коричневый минус. Вот слева плюс подается на левую сторону, вот сюда. Вот он идет по этому проводу, плюс подает плюс на левую сторону бензонасос. А здесь минус, вот видно. Вот здесь минус. С той стороны плюс. То есть провода местами перепутали. Не было подачи топлива. Они думали насос, поменяли насос. Все равно не завелся. А там просто в баке, кажется, бензина нет. Сейчас зальем бензин и здесь на место поставим. Если даже залили бы бензин, с этим он бы все равно топливо не подавал бы. Сейчас мы поменяем, зальем бензин и все, потом будет топливо. Если причина вся в этом, все, машина заведется. А если там еще какая-то проблема, будем смотреть. Долду. О! Че, давай пробуй. Ого, уже хочется завестись. Давай. Все, завелась. Ну ничего так.